Жил-был на свете мышонок, который очень хотел научиться летать. Для этого он пытался прыгать и размахивать лапками. Но, увы, у него ничего не получалось. Он забирался на камни и прыгал с них со всей силы. Но птицы умели летать, а мышонок нет. Он пробовал еще раз и еще раз, но всякий раз падал. Тогда он решил забраться на пенек и взлететь. Но и здесь у него ничего не получилось. Прыгать было высоко, но глупый мышонок ничего не боялся, прыгнул и оттуда. Да, что же такого придумать? Отчаявшись, мышонок решил спрыгнуть с самого высокого дерева. Мышиный бог пожалел мышонка. Глупенький мышонок, я дам тебе крылья. Как же я теперь вернусь домой? Все будут смеяться над моими крыльями. Ты будешь летать ночью. Тебя никто не увидит. И так каждую ночь мышонок летал над лесами и реками, дышал ночным воздухом вместе с ночными бабочками. И об этом никто не узнал.